Здравствуйте, друзья! Вот шестеренка, лопнула шестерня, то есть затарахтел двигатель, там на канале есть видео. И как бы я купил новые шестерни, эти оставил на запас. В этих шестернях можно поменять подшипник. И я искал причину. Я думал, что я неправильно заезжаю, то есть груженный в гору, стартую неправильно. И так далее и тому подобное. А причина на самом деле самая простая и банальная. Заклинил подшипник. Вот этот вот. Вот этот подшипник заклинил. Вот он, все, застопорился. То есть, и как бы я не уверен, что имеет место перегрузка, неправильный старт. Просто от времени. Я на нем проехал, на этом велосипеде, чуть больше 6000 километров. И основные мои ремонты были это проколы. Поставил антипрокол. Поставил антипрокол, как бы был еще прокол с антипроколом, но все равно как бы ездят намного лучше. Я так смотрю, что-то мне кается где-то что-то, но не важно. Стал намного лучше с проколами, но вот шестерня застучала, затарахтела, там есть видео на канале. Я поменял шестерню, стал искать причину, предполагал, что это перегруз, недогруз, старт неправильный. Короче, причина банальна, подшипнику хана. Я вот, смотрите, взял, соответственно, решил вот эти шестерни не выкидывать, в них можно поменять подшипник. То есть снимаешь стопорное кольцо и подшипник можно поменять новый, все. Но там же еще, смотрите, в чем вопрос. Там внутри останутся те старые шестерни. И как они будут ходить, там это все вопросительно. Но как бы замена очень несложная, то есть видео на канале есть. Но суть в том, что как бы вот эти редукторные моторы, они очень хорошо держат нагрузку, как бы, и я не уверен, что причина, что лопнула шестерня, в моих перегрузах. Просто я не уверен. То есть вот она лопнула, подшипничек просто заклинил. От чего он заклинил, я не знаю. То есть, ну, как бы видео, я думаю, будет вам полезным. А так, редукторный мотор мне очень нравится. То есть он держит нагрузку, то есть как бы не греется и все остальное. То есть, а так пользуюсь, нравится. Поставил видеорегистратор на всякий случай, как бы поворотники эти. Барахло я купил стационарные, такие, как у мотоцикла, нужно будет поставить чуть позже, но пока не складывается время. Ну, это барахло. У меня сгорел пульт на одном, потом они горят, то есть половина не работает, то есть жуть вообще. Ну, как бы такое мое мнение. Дерьмо, точнее говоря, извините за французские слова. Все, будьте здоровы все, всем мира и добра.